Эти танки в основном взяли из-за их маневренности. Вот это самое их основное, основное преимущество над теми основными танками. Быстро приехали, быстро сделали свое дело, можно быстро уехали. Чтобы нас никто не успел заметить. Как говорится, прибежал, увидел, победил и убежал. техника, которая к нам поступает на завод, она вся в нерабочем состоянии. Она простояла на базах хранения более 30 лет, поэтому практически все системы, которые в них есть, они подлежат или замене, или ремонту. В частности, мы полностью меняем все резинотехнические изделия, все дюриты и практически всю проводку на этих машинах. Также меняется двигатель, и остальные системы проверяются. Если они работоспособные, то значит они остаются. Если требуют ремонта, ремонтируются. Наш завод сегодня может отремонтировать в принципе все системы, которые находятся на этом танке. Сегодня мы сдаем первых 8 машин, а первая машина на ремонт зашла в начале апреля. Поэтому, в принципе, два с половиной месяца занял ремонт танк. Теперь мы будем каждый день и каждый месяц сдавать танки согласно графику выполнения ремонта.